Всем привет! Покрывается инструмент коррозии. Вам понадобится электролит и медный купорос. А пока я рассказываю, ты поставь лайк и подпишись. Наливаем в емкость пол-литра воды, далее насыпаем 100 грамм купороса и наливаем примерно 100 миллилитров электролита. И, конечно же, все тщательно перемешиваем. Погружаем молоток в раствор и видим, как молоток покрылся защитным медным слоем, но покрылись те места, на которых слез заводской защитный слой, и в дальнейшем образовалась бы коррозия. Но теперь наш инструмент защищен, пользуемся.